Приветствуем на нашем канале, где реальные владельцы делятся самым сокровенным – правдой о своих автомобилях. Сегодня у нас на разборе популярный кроссовер Havail Jorion. Владелец проехал на нем 6000 километров, и его откровения о зимних сюрпризах и скрытых нюансах вас точно удивят. Расскажу о своем Havail Jorion. Пройдены 6000 километров. Продолжаю наблюдать за тормозными дисками. Колодки оригинальные и не менялись. На пробеге около 4700 километров начали слегка поскрипывать при торможении на малой скорости до 10 километров в час. Похолодало, и щетки немедленно проявили себя с той стороны, которую в теплое время суток и не заподозришь. Широкие мутные полосы прямо по центру обзора. И именно тогда, когда за окном метет и фонари размываются в кашу. Это, собственно, классика. Летом дворники работают исправно и как бы намекают, что все в порядке. А потом приходит декабрь и выясняется, что порядка не было. Впрочем, есть в этом своя логика, если постараться ее найти. Прогрелось лобовое, полосы истончились, стали почти незаметными. Взмахов 10-15 и уже терпимо. У всех так, что ли, бывает? Помню, на разных машинах та же история. Первые минуты ты смотришь на дорогу сквозь что-то неприятное. Потом система входит в рабочий режим и делает вид, что так и было задумано. Ну и ладно, в конце концов. На ходу вымерзает окончательно. И обзору, что занятно, уже не мешает. Система как бы лечит себя сама, пока едешь. Стоит остановиться, и все возвращается. Есть в этом что-то почти философское. Работает ровно до тех пор, пока не останавливаешься. Хотел написать, что это метафора чего-то важного, но, впрочем, не стану. Сиденье начало крошиться, и это, что характерно, случилось раньше, чем успеваешь вообще привыкнуть к машине. 5500 километров – это не пробег. Это, собственно, знакомство еще не закончилось. У кого-то кожа на руле облезает к этому моменту. У кого-то зеркало начинает жить своей жизнью. А у меня вот сиденье. Мелкая такая осыпь по краю, почти незаметная. Но она есть. И теперь это знаешь. 77 килограмм, если что. Не то чтобы я оправдываюсь, просто занятно, что эта цифра вообще оказалась релевантной. Надо бы нормально пропылесосить, помыть салон как следует и посмотреть трезво. Может, пыль легла так, что почудилось. Бывает. Едешь, боковым зрением замечаешь что-то, потом смотришь внимательно и не находишь. Впрочем, в этот раз, кажется, не почудилось. Говорят, у дилера на Тео такие вещи решаются. Я кивнул сам себе с видом человека, который в это верит. Ну и ладно, в конце концов есть вещи пострашнее осыпающегося кресла, и не обязательно их перечислять. Наблюдаем, как-то так. Бортовой компьютер – штука честная, что характерно почти до неприличия. 11 литров на 100 километров. Цифра сидит в голове и не отпускает, особенно когда стоишь в очередном затворе у светофора и смотришь, как стрелка расхода ползет куда-то совсем не туда. Впрочем, в городе иначе не бывает. У всех так, независимо от мотора и характера водителя. Двигатель просто работает в холостую, греет воздух вокруг и делает вид, что это нормально. Средняя скорость 31 км в час. Это, собственно, и есть диагноз. Не машине, городу, улицам, всей этой инфраструктуре, которую строили с какими-то надеждами, а она взяла и не оправдала. 31 – это чуть быстрее велосипеда, если велосипедист не ленится. Занятно думать об этом, стоя в третьем ряду на Садовом, когда мимо действительно проезжает велосипедист и смотрит на тебя с видом победителя. Ну и ладно, как-то так и живем. Компьютер фиксирует, я читаю, город не меняется, все при своих. Есть в этих цифрах что-то почти медитативное. Смотришь на них достаточно долго и перестаешь требовать объяснений. Просто 11 литров. Просто 31 километр. Что тут вообще добавить? 22 декабря
Позвонили из ХМР. Вежливо, по делу, без лишних предисловий. Предложили стать тайным покупателем. Заполняешь анкету прямо во время техобслуживания. Получаешь скидки и какие-то подарки. Дилер получает обратную связь. Все при своих. Схема понятная. Я согласился почти сразу, что характерно. Есть в таких предложениях что-то располагающее, когда тебя не просят ни за что платить, а просто смотреть и запоминать, чем ты и так занимаешься. Уточнил, что ТО планирую ближе к концу февраля, и на том расстались. Собственно, это очень распространенный финал таких разговоров. Обе стороны кивнули, обменялись намерениями и повесили трубку с ощущением, что что-то договорились. Обещали перезвонить поближе к делу. Я кивнул сам себе, уже по привычке, с видом человека, который не то чтобы не верит, но и особо не рассчитывает. Ну вот, будем ждать. Занятно, что именно это умение ждать без тревоги, с легким фоновым скептицизмом, и есть, пожалуй, главный навык автовладельца. Ждешь, когда запчасть привезут, ждешь, когда очередь на подъемник подойдет, ждешь обещанного звонка. Как-то так и живешь, в режиме мягкого ожидания, которое, впрочем, никому особо не мешает. 12 января, почти на 6000 километров, машина отказалась заводиться. Минус 17, но двигатель теплый. Только что приехал, что называется, с пылу с жара. Нажал кнопку, выжал тормоз, подождал индикаторы. Все по протоколу, в строгом соответствии с ритуалом. Обычно мотор схватывает мгновенно, а тут стартер крутил секунд 15. Долго, занятно и совершенно без результата. Мотор молчал с видом человека, которого все это не касается. Я уже потянулся к ручке капота, снять клемму, сбросить питание, ну и так далее по протоколу паники, знакомому, думаю, каждому, кто хоть раз стоял в мороз над открытым капотом с выражением лица специалиста, не понимающего, что происходит. И вот тут все само собой стихло. Пауза, такая, знаете, выразительная. Потом еще пара попыток, и автомобиль завелся с полоборота, будто ничего и не было. Что характерно, именно так оно всегда и бывает. Стоит потянуться к капоту, и машина немедленно передумывает. Впрочем, может и правда ничего не было. Какой-то сбой, случайность, январское настроение, не без того. Это, конечно, не очень убедительная версия, но других пока нет. И я кивнул сам себе с видом человека, который принял объяснение, потому что другого все равно не завезли. Занятно, собственно. Машина новая, пробег смешной, а уже есть своя маленькая тайна. Ну и ладно. Регистратор — это, собственно, такой момент взросления автовладельца. Сначала думаешь, что обойдешься, потом едешь по городу и понимаешь, что нет, не обойдешься. 70 Май Smart Dashcam 1S. Повесил по центру лобового, как и полагается человеку, который наконец решил фиксировать происходящее. Карту памяти взял отдельно. Smart Buy microSD XC 64 гигабайта. Работает, снимает. Что характерно, ровно до тех пор, пока не понадобится. Но это уже философия, не техника. С проводом, впрочем, вышло как всегда. Не хватает длины, буквально чуть-чуть, самую малость. Как будто производитель посчитал среднестатистический автомобиль и немного промахнулся. Именно с моим. Знакомое чувство, думаю, у половины владельцев регистраторов. Провод либо слишком короткий, либо тянется через все лобовое с видом инсталляции. В итоге висит. Аккуратно уложить не вышло, убрать жалко. И вот оно живет своей жизнью. Это временное решение, которое, как водится, уже потихоньку привыкает быть постоянным. Занятно, что я почти не смотрю записи. Камера пишет, архив копится, карта рано или поздно заполнится и начнет перезаписывать сама себя. И все это происходит где-то отдельно от меня, без участия и интереса. Ну и ладно. Главное, висит, моргает, фиксирует. Зачем именно? Я кивнул сам себе с видом человека, который знает ответ.
Впрочем, не без сомнений. Заправка – это собственный ритуал без особой радости. Заехал, вставил, ждешь. Татнефть, Лукойль – не из принципа. Просто так получалось по маршруту. Как и у большинства, думаю. 16 декабря залил 40 литров 95-го по 49,94. Казалось терпимым, почти приличным. Из тех цен, на которые еще не жалуешься вслух. 2 января уже 54,49. 20 литров. Немного, но направление читалось без труда. Так всегда. Сначала цена кажется потолком, потом оказывается полом. 8-го взял на Лукойле 30 с небольшим литров Экто-95 по 55,75. И вот тут, что характерно, появляется это странное ощущение, будто делаешь машине что-то хорошее, как будто она заслужила. Впрочем, машина своего отношения к Экто никак не выразила. Ехала ровно так же, как и до этого, без благодарности и без претензий. Занятно, что мы вообще склонны приписывать автомобилю предпочтение. Вот этот бензин правильный, этот нет. Здесь заправляться можно, там не очень. Ну и ладно, берешь Экто, кивнул сам себе с видом человека, который знает разницу, и едешь дальше. Разница может и есть, просто не факт, что та. Ну и в январе, собственно, пришел ежемесячный платеж по рассрочке. 35 500 рублей, что характерно, никуда не делся. Смотрим. Если хочешь увидеть Жолион в живом движении, загляни в наш тест-драйв по ссылке выше. Там же найдешь еще один отзыв реального владельца с историями из эксплуатации. А весь плейлист под Жолион поможет собрать полную картину перед покупкой. И подпишись с колокольчиком, чтобы не пропустить следующие выпуски.